Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах тач. Дальше он решает все. Как поселок городского типа, это месть. Я, моя Азия, качает мир, как подбирает рассказ. Нас было трое, любое под силу. Как тебе такое маскилан? Есть жила, узнать, кто такое чидо. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как Чино. Чино, машина. Чино, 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 молодчина. Чино, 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 чино. И есть причина пахнет как мужчина. Чино, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чино, братан, Чингисхан. Синдерхана, тандырылмаған дықтарыңыздан. Синдерхана, тандырылмаған дықтарыңыздан. Синдерхана, тандырылмаған дықтарыңыздан. Синдерхана, тандырылмаған дықтарыңыздан. Сплошные абракадабра.